Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Часто идут споры о форме молитвы, и в этих спорах люди разжигаются, в этих спорах и зацикливаются на внешней форме и теряют саму суть. В частности, в Иисусовой молитве иногда слышатся вот эти споры длинные, короткие, пятисловные, семисловные. Нужно понять, что суть Иисусовой молитвы – это Христос. Сколько там будет слов? Самое главное зерно – это Спаситель. И поэтому эти споры становятся как бы иногда второстепенными, иногда даже абсурдными. Ну, кто-то имеет традицию семисловной и имеет успех. Весь Афон живет на пятисловной и имеет успех. Значит, суть-то их и тех успеха не в форме молитвы, а в сути. И наоборот, если ты не будешь улавливать саму суть, форма не поможет. Конечно, Господь сотворил нас в формате этого мира, и Он оформляется для нас по нашему совершенству еще, чтобы быть понятней. Но святые, продвигаясь по духовной лестнице выше и выше, они все меньше и меньше становились пленниками формы и жили в самой сути. И поэтому иногда спрашивают вот о Иисусовой молитве: а почему вы иногда говорите Иисусе, Иисусе, Иисусе? Ну, потому что в этом вся суть. Кто-то говорит, что должно быть слово покаяние. Конечно, покаяние – очень важный момент духовной жизни, один из самых важных. Но понимаете, когда вы вдруг встретитесь со Христом лицом к лицу, вот в этом Иисусе, в контрасте с Его чистотой, ваша грязь вдруг так обострится, обнажится, там не надо будет понуждать себя на покаяние. Там нужно будет понудить себя не отчаяться, потому что будет такой контраст вашего ничтожества и его света. И поэтому иногда святые, их молитва сокращалась от семисловной до пятисловной, до трехсловной, до единословной, а когда-то вообще они входили в состояние иступления, и там прекращалась форма в состоянии иступления, в состоянии созерцания. Когда святые видят нетварный свет, они больше не видят никакой формы. Этот свет просто заполняет собой все, и там форма отсутствует. Человека прекращается форма, прекращается движение, прекращается даже слово. И он стоит в выступлении и созерцает славу Божию. Проповедь тоже может быть разного формата. Можно говорить очень, очень богато, очень мудро, очень глубоко. Но это не единственная форма проповеди. Иногда можно проповедовать просто примером своей жизни, не говоря ничего. И это тоже формат проповеди, но другой природы. Но можно передавать, понимаете, примером жизни можно передать образ жизни, но суть передается по-другому. Суть передается духом. Если чадо вдруг, любой преподобный вдруг становится чадом Божиим и входит в Дух Бога, и он в этом Духе Святом черпает необъятную, неисчерпаемую информацию духовную. Он наполняется премудростью Божией.
также и в духовной жизни. Если чадо входит в дух своего Отца, он непостижимым образом вдруг питается через него, как через посредника, как через источник, вдруг питается тоже тем, что, может быть, даже этот Отец не смог бы ему передать словом, потому что не все передается словом. Есть вещи настолько тонкие, для которых слово бывает грубым инструментом и даже не примером, потому что пример все равно будет внешним действием. А еще глубже и тоньше информация передается духом. Но чтобы перенять дух, нужно войти в духовное соитие, духовное вот это таинство, когда две души становятся одной, и им уже не нужно ничего говорить. Они просто становятся одним. Это если вот так грубо сказать, очень грубо. Ты вошел в его мозг, его мозг стал твоим мозгом. Ты вошел в его сердце стало твоим сердцем. Оно стучит одинаково, оно болит одинаково, оно любит одинаково. Это природа обожения, так происходит с обоженным человеком, когда вдруг человечество соединяется с Божеством, и происходит эта великая синергия соединения, не слитно и не раздельно. Так же происходит и в отношениях, в хороших, в настоящих отношениях духовника и чада. Когда духовнику не нужно говорить слово, когда его сердце становится сердцем его чада, его ум становится умом его чада, тогда ничего не нужно растолковывать. Это чадо просто как ребенок, привязанный пуповиной к своей матери. Эта пуповина не только подает ему питание, с питанием подается дыхание, а еще через эту пуповину они связаны нервами, как два источника соединили проводом, и они стали одним. И по этому проводу идет информация туда и сюда. И пока они связаны, это одно. Но бывает так, что чадо никак не войдет в соитие, в сочетание, в контакт со своим духовным отцом. И тогда не только дух не действует, пример не действует, и даже слово не действует, потому что оно не слышится. Как часто в моей маленькой практике духовника, как часто были у меня такие случаи, когда я говорил: «Господи, такое ощущение, что я говорю по-французски, а ты по-китайски». На разных языках. И вроде бы говорю-то уже столько лет, одно и то же. И вроде бы понятные фразы говорю. Ты слышишь мой голос, ты расчленяешь мои слова по смыслу, собираешь их предложения, но ты вообще меня не слышишь. Это бывает такой духовный тупик, а потом бывает и духовный крах. Поэтому, чтобы слышать, я много раз говорил, отличие наше от протестантов. Протестанты говорят: мне не нужен посредник между мной и Богом. Я говорю: непосредственно. Традиция православия, опыт, духовный опыт святых отцов православных всегда предполагал посредника, связующее звено. Можете со мной поспорить, я и не буду спорить, сдамся. Пойдите поспорьте с Иосифом Исихастом, который говорил: пойдите поспорьте с Сафронием Сахаровым, да со всеми отцами добротолюбия, с отцами древнего потеряка. Ведь это классика, это фундамент всей духовной жизни. Если ты не слышишь, ты ничего не получаешь. А ничего не получая, ты трудишься, пыхтишь, потеешь, устаешь,
но у тебя нет результата. И потом там, на страшном суде, помните, Господь говорит: Твоим же именем мы проповедовали, Твоим именем мы бесов изгоняли. Отойдите от меня, делающие беззаконие. То есть это Он говорит не тем людям, которые не знали Христа, которые не пользовались Его именем, были вне церкви. Он говорит это людям церкви. Отойдите от меня, делающие беззаконие. Вы слышали Мое Слово через Евангелие, но вы вообще его не понимали. О чем же я говорю? Вот так бывает в духовной жизни. Духовник говорит, смотрит, вроде бы слышит чадо, слышит звуки, расчленяет на слова, складывает в предложения. А дальше все, дальше стопор. Эти предложения не осмысливаются или осмысливаются вообще не так. Потом духовник говорит: Господи, да я ж тебе совершенно о другом говорил. Ну как же ты так? Слушал и не слышал, смотрел и не видел. Как Господь в Евангелии говорит: истинно, истинно говоря вам, будете слушать и не слышать, смотреть и не видеть. Это духовная слепота, духовное безумие, духовное опьянение безумием. Поэтому все святые отцы трезвились, чтобы трезвым умом и трезвым сердцем воспринимать. Но это трезвение – это целый опыт духовной жизни. Опыт жизни. Господь говорит: ты говоришь, любишь Бога и не любишь человека. Бога, которого не видишь, говоришь, любишь и не любишь. Человек, которого видишь. Также можно перефразировать: ты говоришь, что слышишь Бога, а духовника не слышишь. Сомневаюсь я, что ты слышишь Бога, который не слышится фактически так, а слышится вообще в другом формате, Духом Святым. А духовника ты даже земным ухом слышишь и ничего не слышишь. Тупик, абсурд, безумие. Господи, прости меня грешного. Иисусе сладчайший, спаси нас. И это слышание, это видение нельзя настроить как-то через какое-то напряжение волевое. Тут не напрягаться нужно, а просто расслабиться, довериться духовнику и просто течь по течению туда, куда он тебя подталкивает. Все. Тут наоборот, не напрягаться надо, потому что любое напряжение рождает противодействие. Ты только напрягся и стал как пружина, которую давят, а она все разгибается. Расслабься. Расслабься через доверие. Расслабься через любовь к Нему. Расслабься. Все устроится естественно и очень, очень легко. Спасаться вроде бы и тяжело, и очень легко. Почему тяжело? Гордым тяжело спасаться, а смиренным очень легко спасаться. Поэтому нам тяжело, потому что мы гордые. Все время тяжело. Иисусе сладчайший, спаси нас.